Вчера Антон уронил iPhone, а Вика уже месяц не может посмотреть видосики из-за треснувшего экрана. Заказать запчасти и починить самостоятельно. Неплохая идея, но для наших героев она не подходит. Что действительно стоит сделать, так это заказать звонок на сайте «Это сервис» или завести свой девайс в сервисный центр «Это сервис». Опытные мастера починят телефон и планшет за какие-то полчаса. Закажите звонок прямо сейчас.